think I spot someone. Looks like the spy. What are you doing up there? Looks like the footprints of some big animal, guys. Look, Valery is going inside just to compare the size of this hole. So Valery gave me a stop signal. He spotted something, maybe, I don't know. Let's check. It can be some kind of animal over there. So guys, over there is the real beaver's lodge, but there is no sign of any beavers. I was walking in the forest actually, and I think I spot someone. It looks like the spy. What are you doing up there? Проверка. This is the place where Valery is sitting and waiting for the animals to come for their last meal. Что такое? Солевая подкормка минеральная. Ага. То есть животные... Большой лоси приходят, лижут ее здесь. Другие животные, когда стекает снег, дождь, ну, соль-то тает, текет, и это вот, ну, другие более мелкие животные, кабаны, козлы, олени. Ну и кто может дотянуться, вот, видишь, вылизывают вот это лось большой. И насколько хватает такого кирпичика? Не знаю, плюс-минус от интенсивности посещения животными, но полгода до года. Нормально. Раз-два за сезон меняем. Вот, можешь проследить, видишь, как все натоптано, выгрызено. Ну да, вот ходит зверь здесь. So Valery is having a camera on the tree and he is going to send me the pics he has, and I'm going to insert these pics inside this video. One of the last pics, yeah? Это рысь, да? Valery kindly provided us with footage from this camera, and we present to your attention the unique footage of animals what came to this place. Attention guys, Valery's cameras managed to capture a species of animal previously unknown to mankind. We looked at the photos that you were about to see for a long time and suggested that perhaps two chupacabras came here to enjoy the food at Valery's feeders. I repeat, the shots you will see now are very unique. Like the footprints of some big animal, guys. Валера, чьи-то следы? So wild boars. Ох ты, что это такое? Ох ты, что это такое? Это, видать, бывший какой-то блиндаж, да? Да, потому что вот такой был. Очень большая яма. This pit is very huge, guys. Very huge. It's about like 4 meters deep. Look, Valery is going inside just to compare the size of this hole. As you know from my channel, the front line of the First World War took place in this area. Нормальная такая яма, не? Да. And this is the marsh all around. So that's the place where the beavers live. Это тоже кабаны, да? То здесь их очень много. Хватает. А то, что если мы здесь находимся, они нас тут не могут достать? Они криков, да, боятся или как? Ну, они такие пугливые, да, они уйдут. А в каких случаях они могут напасть? Это как охотник, расскажи. Во время охоты больше, наверное. Да? Какие у тебя самые страшные были истории, расскажи с кабанами? Я не попадал, но в прошлом году в Латвии
За сезон загонной охоты, по-моему, 2 или 3 людей пострадали от самцов кабанов. Прям там одного в реанимации, мне кажется, зашивали. В новостях даже писали. То есть в целом, кабаны дали отпору, да, охотникам? Ну да, как бы считается вообще, вот я читал, смотрел, что подраненный кабан, вот он может специально путать свои следы, чтобы охотник, когда идет его добивать, он делает петлю и, получается, обходит охотника сзади. И тогда, как бы, если он смертельно там подранен или, но может передвигаться, как бы это считается, наверное, что-то типа его месть. Он может напасть. Но в моем окружении именно таких случаев не было. Это больше может быть такой классический какой-то баечный случай. Ну а какие-нибудь были у тебя Но в целом, вот я говорю, что загонщики шли добивать кабанов, и кабаны давали отпор. Одному хорошо, там и ногу, и спину. У него очень длинные острые клыки у больших кабанов. Ну а вот такие случаи бывали с другими животными, какие-нибудь такие вот опасные на грани где-нибудь? Не знаю, когда был молодым охотником, там 17 лет ходил в загон, я нос к носу с волком встретился. Ага, и что? Постояли друг на друга, секунд 30 посмотрели, он пошел направо, я пошел налево. Ну то есть они, волки же не в стае действуют, правильно? Или если он голодный, может напасть? Не знаю, мне кажется, все-таки это больше приукрашено. Все-таки в одиночку это более пугливое животное. Но при каждой возможности считается, что по волкам надо пугать, кричать, стрелять, если есть оружие под рукой. Даже не убивая, а просто излучая от себя опасность, чтобы они знали, что от людей опасность исходит. Чтобы потом те же люди, которые идут за грибами где-то в лесу, если волки, чтобы не было такого, чтобы волки нападали на грибников или еще на кого-то. So Valeris gave me a stop signal and he told me to be very, very quiet. He spotted something, maybe, I don't know. Let's check. It can be some kind of animal over there. So I'll be very quiet. We can go. So guys, over there is the real beaver's lodge. But there is no sign of any beavers. Probably they left the house or something like that. Что ты там смотришь? So he's blocking that small river. Слушай, для чего бобры вообще заблокируют речки? А чтобы тусоваться потом, блядь. Они затапливают вход в свою норку. Вот. И чтобы потом плавать, он же все-таки водоплавающий. Ну да. Кстати, они же как паразиты, да, лесные считаются? Тут я ничего не могу сказать, потому что мнения разнятся. So there is a different opinions. I don't know anything about that, but like if you want to know, maybe the simple ways, just to Google it. Можно написать в комментариях, и тогда мы подснимем еще мою большую теорию про бобров. Yeah, guys. Теория такая. No. Бобер заводится. Считается, что вода чище становится. Он строит плотины, заводняет пространство, болото, затопляет. Вот, валит деревья, да. Получается такое двоякое такое чувство. У меня нет к нему ненависти. Потому что раз завалил он дерево, поел сам, вот он веточки так, объедает вот эти, знаешь, мелочевку. На заваленное дерево придут лоси, олени, козлы, поедят коры. Для мелких грызунов, для андатор, для выдр тоже хорошо. Это такой больше плюс, наверное. Больше плюс, да? Минус, нарушается пути зверей, да, переходов. Когда затоплены большие территории, бывают затоплены те места, где звери раньше переходили. И зверь там больше не ходит в других местах, то бишь, может уйти из угодий, из привычных мест своего обитания. В затопленных болотах
кабаны не любят жить. То бишь, Ну, то есть здесь как бы такая дилемма, палка двух концов на самом деле. ну, тут еще такое беда, что вот, допустим, тебе достался лес по наследству, или ты купил лес, да, инвестировал деньги, завелся бобер, затопил, подгнили корни, хорошие деревья, которые потенциально там, ну, могут принести деньги, да, либо как деловая древесина, либо как дрова. Ну, просто лес может уйти под воду и загнить. Ну, То есть это люди, которые занимаются бизнесом, могут пострадать в таких случаях, да? могут, ну, пострадать большие посадки, и, ну, люди могут потерять большие деньги. В общем, ну, такое, как бы, бобры, как и хорошо, так же и плохо, вот. Тут нету такого однозначно они либо хорошо, либо однозначно они несут вред. Guys, as we are doing hikes, so we're walking along, we need some energy. So, sweets. Me and Valeris, we are addicted to sweets. I want to tell a little secret. Valeris told me he can do anything for the sweets. He can be even sexually abused, see? And actually, I can give anything for the sweets. So give me a Mars bar or a Twix bar, and take Valeris. And guys, as you know, I love to share a laugh with other people, so there's another treat for the Valeris. Держи, чтобы тебе было бы сегодня не скучно. Классненько, это тебе мое сердечко. Нормально, нормально. So, I shared all my sweets, shared my laugh, and we are starting to enjoy our hunting. Valeris will be hunting animals, I'll be hunting a good picture.